В целях укрепления института семьи и повышения значимости отцовства в воспитании детей постановляю учредить День отца и отмечать его в 3-е воскресенье октября. Это практически полный текст указа президента России от 4 октября 2021 года. Сегодня то самое 3-е воскресенье октября и День отца. Один из самых молодых праздников. Он отмечается в 4-й раз. Уверен, что большинство отцов и не знают, что есть такая дата. Так что имейте в виду и ждите обязательно подарков. Мы привыкли, что папа – это, по признанию многих, глава семьи. Но при этом главная роль в воспитании детей отводится матери. По данным опросов ЦИОМа, на которые ссылается сайт РБК, россияне считают ответственным отцом того, кто в первую очередь может материально обеспечить семью. 36%. Второе место отводится возможности проводить время с ребенком. 35%. Третье, нужное качество, по мнению опрошенных, умение научить решать конфликты. 28%. Далее, согласно опросу, следуют такие отцовские качества, как участие в образовательном процессе и помощи в выполнении домашних заданий. 26%. А также умение прививать навыки здорового образа жизни. 25%. Герой нашего следующего сюжета – отец 3 детей. И сегодня у него двойной праздник. Он вернулся к своей семье из зоны проведения специальной военной операции. Был уволен в запас как многодетный отец. Возвращение! С апреля 2022 года Арсен служил в зоне проведения специальной военной операции добровольцем. Сначала в батальоне «Ахмат», а потом, когда начался набор в татарстанский батальон, заключил 2-й контракт. Впервые мы с ним встретились в декабре 2022 года в Херсонской области. Тогда батальон «Алга» был выведен с передовой в тыловую зону. И ребята могли отдохнуть впервые за много месяцев и получить первые поощрения от малой родины. Спасибо за службу. Дай Бог тебе здоровья. После этого было много разных мест, разных событий. Не обо всем родные узнают. Служу России. Все, 3 захода сделал. Станов отвел. Пока ждем. И прилет сюда в деревню начались. 15 лет до этого работал учителем физкультуры и тренером по легкой атлетике. Пригодилась спортивная подготовка. Спасибо. Фу, легкой атлетики. Отечество! Служил и в военной полиции. Собирался в отпуск на 2 недели, а получил приказ об увольнении. Потому что многодетный отец и срок очередного контракта закончился. Было неожиданно. Чувствуется, что папу ждали давно, да? Да. Очень дали. Сообщил, что едет в отпуск. Затем, мы ждали, думали, сейчас билеты будем брать, ждем в отпуск. Детям сообщила, дети отсчитывают дни календаря, зачеркиваем, когда это вторник, когда это там через сколько дней. А затем он говорит, подожди, кажется, приказ подписали. Я говорю, какой приказ? Увольнение. Я говорю, ну не может быть, как это, уволить в отпуск типа отпустили? Мы поверить не могли сначала. Я сначала думала, что его в отпуск отпустят. Я рассчитывала, куда мы поедем с папой, как мы повеселимся с папой. Потом увидел навсегда. Так обрадовался. Прям вовремя папу отпустили. Я сначала, когда папу еще не отпускали, я говорила, мама, я к папе хочу, мама, я к папе хочу. И вот папа приехал. Еще там. То есть, как бы ритм еще нету. Нет, как бы осознание есть, понимание, но вот на уровне чувств, как бы этот еще там. Я думаю, еще там месяцок где-то буду укачиваться. Это когда он приезжал в отпуск с первых линий, так скажем, соприкосновений с окопов, когда они там по несколько месяцев, да, он спать не мог. То есть ночью просыпался. Сейчас, ты говорю, получилось расслабиться? Я думаю, что да. Я расслабился, да. Но все равно как-то чуть-чуть есть еще нет, еще процессе, там, вот да. я все равно иногда только, я говорю, ты не здесь. Гордимся! Мама, живущая на Байкале, тоже поехала в Казань, чтобы встретиться с сыном-отпускником, а встретилась с демобилизованным. Он очень изменился. Это уже чувствовалось до этого, когда мы начали с ним общаться. Это просто совсем другое. Прям я его не узнаю.
Вот честно вам скажу, мягче, спокойнее, уравновешеннее. Вот что удивительно. Вот что-то пересмотрелось в нем, что-то там, ну, это, для него это на пользу пошло. Более основательные, не знаю, такие ценности какие-то. Видимо, что-то война меняет мышление людей. Ценности вот какие-то жизни, да, вот семьи, они возрастают, и человек начинает видеть важное в жизни, да, что самое важное, и отметать начинает то, что не важно. Приоритеты в жизни поменялись в том, что, ну, важнее есть вещи. Когда в бытовухе живешь в этом мире, ну, она накручивается, вот эти проблемы, там, телефоны, информация просто задавливает. И человек в этот момент главное теряет. А там вот непосредственно видя вот это состояние, ну, то, что в любой момент можешь умереть, то, что вот эта жизнь у тебя закончится. И постоянно мысли о том, что, ну, кто ты такой в этом мире, для чего ты живешь, что для тебя важно. Не забывай родной своей земли. И где бы ни скитались по чужбине, живет нас, возвышая и храня, твой светлый лик, вовеки негасимый, мой край родной, республика моя. Ко встрече отца готовились основательно. Семья спортивно-творческая. Отец боец-спортсмен, мама учитель музыки, хореограф. В садике попросили ко дню отца совместно смастерить поделку. И в школе дали задание снять зарядку вместе с папой. Словом, первые 2 дня мирной жизни скучать не приходилось. Замечательный отец. Таких, я думаю, ну, не так много, потому что настолько быть вовлеченным в жизнь детей, заниматься постоянно воспитанием, развитием детей. Авторитет отца у нас непоколебим. То есть, если что, от мамы могут не послушать, папа, если скажет, я говорю, скажи детям, все мгновенно, как бы слово отца закон. Поэтому растим детей в таких традиционных ценностях с патриотическим чувством, да, с чувством ценности друг друга, братья и сестры, помощь, уважение. Сейчас мысли о дальнейшей, мирной жизни. В школу уже возвращаться не хочется, есть желание применить новые навыки, развиваться. А еще мысли о том, что боевые братья тоже начнут возвращаться домой. И важно, чтобы их здесь ждали. Подготовить людей к возвращению вот, воинов, да, это же надо, их же надо тоже принять с таким уважением, да, с почетом. Они же жизнью своей рисковали, да, многие полегли ребята, там многие без рук, без ног, с нарушенной психикой, в любом случае, и суметь их адаптировать. Поддержка нужна, в принципе, от семьи в первую очередь. Он куда возвращается впервые? Во-первых, к семье, жена, дети, это все должно быть. Папа должен быть... Реабилитацию проходим здесь. Здесь, да. В первую очередь создать человеку, что он здесь герой. То, что он уже там был, это он уже герой. Все. В СВО все ветераны, все, кто там находится, они все самые большие борцы с войной. Мы, те, кто осознаем, полностью понимаем, что мы против войны. Поэтому они там. Поэтому мы там. Не должно быть надменного отношения, что, ой, они же там деньги зарабатывали, да? То есть вот это никакие иногда деньги, сколько вы там не зарабатывали, да. Это не стоит того, что какая разница, когда человек жизни. лежит там. Да. Зуфар Давлечин, Андрей Ключников, 7 дней.